Первый раз в Крыму я была, когда мне было, это был 73-й год, и мы приехали в Бахчисарай. И я думаю, что все татары знают, что там жила тетя Надя, которая принимала всех крымских татар. У нее был муж, дядя Жора, они были русские, но они всю жизнь жили в Крыму. Добрый день, Аржиматова Гульжияна Шевкетовна. Я врач-офтальмолог, кандидат медицинских наук, доцент кафедры офтальмологии Российской медицинской академии последипломного образования, руководитель крупного центра, Московского городского офтальмологического центра, хирург, врач-офтальмолог. Живу в Москве, у меня семья в Москве, 2 детей, дочь, сын и 3 внуков. Я родилась в селе Нарпай Бухарской области. Да, в раннем детстве мои родители переехали в Фергану. Я жила в Фергане и закончила школу в Фергане. Конечно же, папа и мама у меня крымские татары. И все детство, которое я провела со своими родителями, оно было в татарской среде. Да, среди моих родственников, потому что достаточно большая семья была у папы и у мамы. Как правило, тогда семьи были многодетные. Все братья папы были музыкантами. Папа у меня играл на кларнете, братья его играли на трубе, да, на ударнике, вот младший брат. И поэтому я выросла в музыкальной семье, в которой постоянно звучала татарская музыка. Да, у меня мама прекрасно пела. Если бы немножко по-другому у нее сложилась судьба, я думаю, что она могла бы быть выдающейся певицей, потому что у нее был очень хороший голос. Повлияла, конечно, мамина деятельность. Мама у меня была фельдшером. После депортации, к сожалению, бабушка через год погибла в Узбекистане. И мама и ее братья воспитывались в детском доме. После детского дома она поступила в техникум, который с отличием закончила, получала сталинскую стипендию, но дальше учиться не смогла и проработала в Ферганской туберкулезной больнице 32 года. И, конечно, рассказы мамы о своей деятельности, о пациентах, которых она безумно любила, повлияло на мой выбор. Потому что в детстве, наверное, каждому из нас хочется выбрать разные профессии, да, и также и у меня были разные желания, но в итоге я выбрала медицину. И в 8 классе я уже знала, что я буду учиться в лучшем институте страны. И лучший институт – это был первый Московский медицинский институт, в который я поступила в 1979 году, в 1985 году его окончила. И в 1985 году я поступила в клиническую ординатуру по офтальмологии, пришла в глазную больницу, это самое крупное учреждение страны, бывшего Советского Союза, сейчас Россия. Это первая больница в мире, монопрофильная больница, крупная, ей почти уже 2 года. И в этой больнице я работаю 35 лет. То есть я пришла в клиническую ординатуру, а сегодня я руковожу этой клиникой. Да, для того, чтобы чего-то добиться в жизни, надо очень много трудиться. Несмотря на то, что у меня был маленький ребенок, но мне кажется, что я жила в глазной больнице. Очень много дежурила и очень много работала, очень много оперировала, потому что невозможно стать профессионалом, да, если ты каждый день не занимаешься тем, чем хотел бы заниматься. Это очень интересная профессия, потому что дать возможность видеть пациенту, незрячему или слабовидящему, для меня большего счастья в жизни нет. Представляете, когда к вам приходит абсолютно слепой человек, вы проводите операцию, и он после этого видит на утро, вы снимаете повязку, и он говорит: «Я вас вижу», да, это для меня это колоссальное счастье. Знаете, это та энергетика, которой питается врач. Да? Потому что врач должен иметь обратную связь от пациента. Не только ты вкладываешь в пациента, а вот это счастье пациента, да, которым он уже может осчастливить тебя, я говорю, это вот та энергетика, которая заставляет тебя идти вперед и добиваться
гораздо большего в своей профессии. Я считаю себя счастливым человеком и считаю, что это правильный выбор. Я очень люблю свою профессию, потому что я считаю, что самое главное в жизни – это быть нужным людям. И я сегодня нужна своим пациентам, и я делаю максимально все, чтобы помогать своим пациентам, проводить сложнейшие операции. И несмотря на свой стаж, я постоянно учусь, постоянно совершенствую свои профессиональные возможности и внедряю новые операции. И думаю, что в будущем буду осваивать новые операции и помогать своим пациентам. Это решение принял департамент здравоохранения города Москвы. Это конкурс проходит такой в Москве на лучшего специалиста года. И в 2017 году мне удалось победить в этом конкурсе, и я была признана лучшим офтальмологом 2017 года. И этот диплом, и была тогда и денежная награда. Этот диплом мне вручил мэр города Сергей Семенович Собянин в мэрии. Это, конечно, такое признание было очень приятно. Но мне приходилось оперировать больных при чрезвычайных ситуациях, да, при терактах, которые были в Москве, за пределами Москвы. Мне пришлось оказывать помощь детям, которые получили ранения в Донбассе. В 2015 году я получила премию призвания за лечение детей Донбасса и оказание помощи в чрезвычайных ситуациях «Лучшие врачи России». Наша клиника может похвастаться тем, правда, это было много лет назад, мы впервые в Москве сделали пересадку роговицы при патологии роговицы. Сегодня тоже достаточно серьезная проблема, потому что количество людей с аномалией рефракции, ну, это почти половина населения, да, и использование контактных линз, да, и при близорукости, и при дальнозоркости увеличилось. К сожалению, не все люди выполняют те необходимые рекомендации для использования контактных линз. Вот уже за 2 года я прооперировала, если не ошибаюсь, 193 пациента, которым я сделала вот такую серьезную операцию – трансплантацию роговицы. И 70% из этих пациентов – это пациенты, которые получили осложнения при ношении контактных линз. Москва – это огромный мегаполис, да, и много очень городских клиник. В городской системе мы единственная клиника, кто делает пересадки роговицы. Вот я была единственным доктором, кто это делал. Да, сейчас я воспитываю молодых врачей, кто тоже стал делать пересадки роговицы. Для этого нужен донорский материал. А получить донорский материал не так-то просто. Да? Это же нужно подобрать донора для конкретного пациента. Представляете, роговица плавится, и можно остаться без глаза. Вот вчера я смотрела пациентку в Крыму, которой я спасла глаз, сделала пересадку роговицы, потому что у нее был грибковый кератит, и, к сожалению, в Крыму не было других способов, как было желание удалить ей глаз. Удалить глаз. И шансов спасти глаз было очень мало. Мы провели мощное противогрибковое лечение этой пациентки, и удалось. Вот я уже сделала ей 2 операции, но глаз, я вчера говорю, господи, больная из Белогорска, я говорю, это соседка моей мамы, да, которая, как оказалось, совершенно случайно, она была знакома с моей бабушкой и с моей мамой. И мне, конечно, хотелось максимально сделать все. Достаточно молодая женщина, ей 58 лет. И, конечно же, трагедия, да, остаться без глазного яблока. И, к счастью, удалось ей спасти глаз. Вот мне пришлось оперировать молодого человека из строительной турецкой компании, который выдергивал ржавый гвоздь и гвоздем ранил себе глазное яблоко. Это было уже много лет назад, когда я в Москве познакомилась. Меня пришел
благодарить доктор этой турецкой строительной компании, пожилой человек, которому было 70 лет, он пришел с букетом роз, и он гражданин Турции, он говорил по-турецки, но в нашей беседе мы выяснили, что он крымский татарин, который ребенком еще уехал много лет назад в Турцию, переехали его родители. И я говорю, прожив 22 года в Москве, впервые я встретилась с крымским татарином, с врачом вот этой строительной турецкой компании. Он благодарил меня за то, что я спасла глаз гражданину Турции. Нужно было сделать первичную хирургическую обработку, потом поменять хрусталик, который помутнел, потому что он был ранен этим гвоздем. Но удалось не только спасти глаз, но и сохранить высокую остроту зрения. Молодому человеку он был единственный сын в семье в этой турецкой, поэтому его родители были очень признательны. Больше зависит снижение остроты зрения от плохой экологии. Была такая работа по Казани. Они обследовали пациентов, которые живут в разных регионах Казани. И там, где много вредных химических заводов, да, там вот есть завод, который производил пленку, фотопленку, да, и он считается, что влияет на экологию. Вот это вот влияет на остроту зрения, если вы живете там, где плохая экология. Безусловно, есть заболевания, например, весенний катар, когда краснеет глаз и слизистые конъюнктивы становятся в виде булыжной мостовой. Так называется симптом булыжная мостовая. Вот это вот характерно для южных регионов, там, где много солнца. Стресс влияет на все. Да? Стресс ухудшает здоровье. И, конечно же, влияет и на зрение. Сегодня мы столкнулись с тем, вы знаете, что мы живем сейчас в пандемии ковида, да, коронавируса. И вот сегодня мы столкнулись с новой патологией, да, то, с чем мы не были знакомы. У меня уже было несколько пациентов, у которых снизилось зрение, и даже наступила полная слепота после перенесенного ковида. Мы уже познакомились с такими работами в Испании. Тоже врачи описали случаи слепоты при ковиде. И поэтому мне хотелось бы, да, чтобы население серьезно относилось к этой, потому что есть, к сожалению, недоверие. Да? Многие считают, что этот вирус придуман, да, что я встречаюсь с таким скептическим отношением, что ничего страшного, можно не носить маски, этого вируса на самом деле нет. Среди моих родственников или знакомых, допустим, никто не болел. К сожалению, это не так. Лидирующие заболевания в офтальмологии – это катаракта, глаукома и близорукость. Со временем они немножко поменялись местами. Да? То есть чаще всего среди глазных болезней встречается катаракта. Но катаракта на сегодня – это заболевание, это помутнение хрусталика. То есть мы меняем мутный человеческий хрусталик на искусственный хрусталик. Мы научились это делать на очень высоком уровне. И в каждой почти глазной клинике с этим справляются. Более тяжелое заболевание глаукома, которое приводит к необратимой слепоте. Глаукома – это повышение внутриглазного давления. Немножко сложнее с этим заболеванием, потому что оно протекает бессимптомно. И если больной ослеп, к сожалению, офтальмолог уже мало что может сделать. И поэтому после 40 лет, вот я бы хотела, кто слышит меня, да, и особенно люди, у которых в семье была глаукома, я хотела бы дать рекомендации. После 40 лет хотя бы раз в год вы должны посетить офтальмолога, померить внутриглазное давление, сделать поле зрения, потому что по полю зрения мы ставим стадию глаукомы, и выяснить, есть или нет глаукома. Потому что, к сожалению, ослепли родители, слепнут дети от глаукомы, и они не знают, что нужно было обратиться. И следующее заболевание – близорукость. Близорукость страшна не тем, что люди носят очки, да, минус – это миопия, близорукость. Близорукость сложна осложнениями, потому что при близорукости страдает сетчатка. Да, развиваются дистрофии сетчатки, центральная дистрофия сетчатки, и очень много осложнений. И, как правило, страдают лица молодого возраста,
Да? И тоже нельзя недооценивать близорукость. Обязательно нужно прийти к врачу, и врач должен посмотреть сетчатку. Не просто подобрать очки, потому что чаще такие пациенты приходят, чтобы подобрать очки, контактные линзы. Да? Одел очки, вижу хорошо. И больше вопросов к офтальмологу нет. Но предметно пациент с близорукостью должен сказать: расширьте мне зрачок и посмотрите мне периферию сетчатки. Да? Потому что когда есть дистрофия сетчатки, жалоб у пациента, как правило, нет. Пока нет разрыва сетчатки. Это приводит к очень грозному осложнению, к отслойке сетчатки. Да? И прогноз тоже чаще всего сомнительный, потому что можно прооперировать отслойку. Это может быть череда операций. Да, и не всегда можно получить высокое зрение. Поэтому лучше предупредить это состояние, нежели попасть на операционный стол к офтальмологу. Вышло на первое место заболевание возрастная макулярная дегенерация. Возрастная. Она звучит в номенклатуре офтальмологически как ВМД. Возрастная макулярная дегенерация. То есть, значит, должны страдать лица пожилого возраста. Но сегодня приходят пациенты 35-40 лет с патологией сетчатки, и мы им ставим диагноз ВМД – возрастная макулярная дегенерация. Это заболевание вышло на первое место во всем мире. Я очень много езжу на международные конгрессы, да, по Европе. В прошлом году я была в Штатах, в этом году я была в Индии. На конгрессах очень много докладов посвящено именно этой патологии, потому что весь мир не знает, что с этим делать. То есть, безусловно, предлагаются методы лечения возрастной макулярной дегенерации, но они чисто паллиативные. Для того, чтобы приостановить этот процесс, да, его вылечить полностью невозможно. Мое мнение, что предшествует вообще этому заболеванию, особенно в молодом возрасте, это неправильное пользование телефонами, гаджетами, компьютером, да, потому что все экраны, которые существуют, говорят, что вот этот компьютер дорогой, у него защитный экран, но ничего подобного не существует стопроцентного экрана, который может защитить пациента. И поэтому должна быть гигиена пользования различными гаджетами и компьютерами. Нельзя сидеть целый день, не делая перерывов. Да? Обязательно нужно делать перерывы, да? Поставить перед собой зеленый экран, смотреть 15 минут или вдаль, на зелень, или на зеленый экран, а не работать часами за компьютером. Мы не ценим то, что имеем. Да? Человек, который имеет хорошее зрение, он считает, что это зрение дано ему до конца жизни. К сожалению, это не так. Поэтому я хотела бы, чтобы более внимательно люди относились к своему здоровью. Глаз также стареет, да, как и весь организм, и поэтому не нужно избегать и пренебрегать консультациями офтальмолога. Не нужно покупать очки, ну, как делают это в Москве, в переходах, знаете, на развалах, подобрал сам очки, я хорошо вижу в этих очках, и пошел дальше. Я считаю, что подбор очков должен делать профессионал. Пациенты, у которых есть глазные заболевания в семье, они должны обязательно показаться офтальмологу, даже если нет жалоб. Потому что для того, чтобы через годы оценивать зрение пациента, хотелось бы иметь, да, какую-то консультацию. С чем сравнивать? Потому что пациенты порой не могут объяснить, а когда снизилось зрение, да, что произошло с ним. Если есть жалоба, если есть боль в глазу, если есть покраснение, если появляются какие-то пятна перед глазом, летают, как пациенты объясняют, что летают какие-то мошки в глазу, есть какие-то искажения предметов, обязательно нужно проверить зрение по отдельности правым и левым глазом. Потому что может снижаться зрение одного глаза, но так как другой глаз видит очень хорошо, больной этого не замечает. Конечно же, постоянно в семье обсуждалась тема депортации крымских татар. И я провела свое детство в семье, где родители мечтали вернуться в Крым. Да, тогда не было такой возможности, но разговоры в семье были постоянные. Я знала, что папа мечтал вернуться в Бахчисарай и найти свой дом,
да, и постоянно он описывал, где он жил, какой был дом. Безусловно, и бабушка, и дедушка, и папины, и мамины, они постоянно рассказывали о том ужасе, да, переселения из Крыма в Узбекистан. И, конечно же, детство прошло постоянно вот в этой информации трагедии народа. И, к сожалению, папе не суждено было вернуться в Крым. Папа от сердечного приступа очень рано ушел из жизни, в 53 года, и похоронен в Фергане. Родственников уже в Узбекистане не осталось, но я регулярно езжу на его могилу в Фергану. Первый раз я приехала с родителями в Крым в 1971 году. Мы приехали к папиному брату в Херсон, и потом мы приехали в Бахчисарай, потому что папе хотелось показать, где он родился, где проходило его детство. Нас очень гостеприимно приняла русская семья. Я помню, как их звали, тетя Надя и дядя Жора, которые принимали всех татар, которые приезжали в Крым. Очень гостеприимно. Я была поражена, как хорошо они знают крымско-татарский язык, да, будучи русскими, потому что они рассказывали, что все детство, они тоже родились в Крыму, и все детство их прошло среди крымских татар. Но удивительное гостеприимство. Конечно, как бы может быть сознание того, я была ребенком, да, не было, но это путешествие очень запомнилось, потому что оно было со всей семьей, и я видела огромное желание родителей, как они были счастливы, что они приехали сюда. Вы знаете, что интересно, я ведь нашла эту тетю Надю уже позже, это было лет 18 назад, я нашла ее, она жила в поселке по дороге в Бахчисарай. Уже не там, где Шелковичная, то есть поселок Шелковичная, где она раньше жила и где родился мой папа. Дядя Жора, и с ее слов я узнала, что дядя Жора умер, и она вышла замуж за другого мужчину, которого звали Николай. И я нашла эту тетю Надю, я ей рассказала, как мы были у нее в гостях, и она вспомнила, потому что мой брат тогда поймал в лесу белку и привез ее в Фергану. И она, представляете, вспомнила нашу семью, и несколько лет я приезжала к ней и помогала ей. Я привозила ей лекарства, она была уже очень пожилой и больной женщиной, у нее были выраженные отеки на ногах, и она говорила, что ей тяжело ходить, у нее болят колени. И я оставляла ей деньги, привозила ей лекарства из Москвы. Она была очень тронута этой помощью. Крым – это моя родина, где родились мои родители, да, вообще все мои предки жили в Крыму. Но моя судьба сложилась так. Я говорю, мои родители хотели вернуться в Крым, и, к счастью, мама вернулась. Здесь живет мой брат со своей семьей. Да? Они приехали в 1989 году, когда появилась возможность сюда вернуться. Но моя судьба сложилась иначе. Я получила образование в Москве. Я поставила... Моей целью было, мне хотелось стать хорошим врачом, хорошим хирургом, быть нужной людям, и моя карьера сложилась в Москве. Но я каждый год приезжаю в Крым, иногда несколько раз в год. Я максимально стараюсь помогать людям, которые ко мне обращаются. Конечно, это больше профессиональная помощь, медицинская помощь. И не любить Крым невозможно. Это моя родина. Это была мечта моего папы, но папы не стало, и получилось так, что я стала старшей в семье. Да? И, конечно же, без моей помощи я хотела исполнить мечту своего отца. Папа хотел иметь дом в Крыму. Конечно, вернуться, то есть там, где папа родился, хотелось бы, конечно, вернуться туда, где родился папа и где он хотел. Но там
в Бахчисарае это место стало заповедником. То есть там вообще нет домов. Да, и даже пройти туда сложно, в эту заповедную зону. Поэтому брат принял решение построить дом в Пионерском. Это рядом с поселком Доброе. И, к сожалению, это затянулось на многие годы. Почти 25 лет мы строим этот дом. Но сегодня этот дом существует, очень хороший. К сожалению, не стало мамы. Мы с братом находимся в одном дворе. И я считаю, что мне удалось исполнить мечту моего отца. Я считаю, что народ очень талантливый, очень музыкальный. Талантливый, потому что среди крымских татар очень много людей искусства, да, композиторов, музыкантов, писателей, поэтов, врачей, архитекторов. И вы знаете, все, что находится в моем доме, сделано руками крымских татар. То есть построен дом, сделана мебель на очень высоком уровне, расписан потолок. Да, выдающийся, я считаю, художник крымско-татарский нарисовал мне виноград на летней кухне, который выглядит абсолютно как живой. Архитектор, который планировал этот дом, это крымский татарин. Да, и я считаю, что это очень талантливый народ. Очень, и возможности у народа колоссальные. Возможности. Просто так сложилось, что очень тяжелая судьба народа, очень тяжелая судьба. Очень тяжело было выживать, потому что переселение, да, я имею в виду не только вот тот 44-й год, страшный, абсолютно страшный для народа год, и сейчас встать на ноги народу очень тяжело, потому что все эти годы я наблюдаю за всеми крымско-татарскими поселками, как медленно все строится. Я приезжаю в Пионерское, и я всегда своему брату Деливеру говорила, я говорю, надо же, как жалко. Вот люди подняли стены, да, накрыли крышу, ну, как времянку, построили, и, к сожалению, годами люди больше не могли ничего сделать. То есть на те деньги, которые люди смогли выручить, выехав из Узбекистана, они немного могли сделать в Крыму. И на сегодня, вот сегодня 2020 год, то есть Крым стал совершенно другим. Сегодня, когда мы уже едем, я смотрю, что многие уже люди смогли прекрасные дома построить, и очень красивые, да, и занимаются бизнесом, занимаются культурой крымско-татарской. И ну, за это душа радуется. Да, во многих семьях есть машины, образованные дети, дети получают образование. Я считаю, за эти годы очень много изменилось, и это здорово. Труд. Несмотря ни на что, идти вперед. Ну, наверное, семья и результаты моего труда. Она же не бывает одна, да? Как правило, их много. Мечта совершенствоваться, сделать больше, профессионально овладеть какими-то новыми методами лечения, да, желание сделать больше для пациентов. У меня есть мечта знать хорошо крымско-татарский язык. К сожалению, среда, в которой я живу, да, не позволяет мне. Когда я жила в своей семье с родителями, с бабушкой, которая не знала русского языка, мне приходилось с ней общаться. Но когда не стало бабушки, не стало родителей, конечно же, ну вот много забыто, и огромное желание знать язык, и меня немножко упрекают в этом дети, что они не знают крымско-татарского языка. Но они мне говорят, почему ты нас не учишь? Да, но для того, чтобы учить детей, надо знать самой язык. И поэтому вот у меня есть такая мечта, и я очень надеюсь, что я смогу ее осуществить.